Ну, ты видишь, как герои поступают, Андрей. Вот очень сложный проект был, очень сложный. И они принципиально хотели, чтобы было все из одного куска. Они сами говорят, типа, мы очень много мастеров обратились, они все отказывались, говоря, что это опасность очень большая, что она сломается. Но я сделал. Я чудный парень, Андрей. Дом там получается бревный, такой классный дом, Андрей. Прямо у береги, там пляж, у пляжа там прямо вот. Очень крутой деревянный дом такой. Ну, хороший дом, короче. Но фотки нету. Видишь, да, какое чудо я натворил? Это все из-за одного куска, понимаешь? Это получается нижний кусок 2,60 высотой, а верхний кусок также 2,60 высотой.